нюансы ловли на мотыля, На первой проводке не берет, а со дна с удовольствием охотно подходит. правильный выбор приманки, Вот такого плана приманки, они по судаку очень хороши. техника ловли жереха, Ловить интересно, но рыба чисто спортивная. авторские наработки В одну лунку мы опускаем 2 приманки разных. и советы от ведущих профессионалов. На мелкие приманки он реагирует лучше, чем на более крупные. Рыбалка в России на телеканале «Охота и рыбалка».